Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы приготовим замечательный, полезнейший чай, имбирный чай от кашля. Нам понадобится долька лимона, кусочек имбиря и чайная ложка меда. Смотрите дальше, как делать этот чудесный чай. Свежий корень имбиря натираем на терке или мелко нарезаем. Нам понадобится приблизительно 1 чайная ложка. Нарезанный имбирь заливаем стаканом кипятка. Добавляем дольку лимона и даем завариваться в течение 5 минут. Затем в теплый чай добавляем чайную ложку меда, чтобы сохранить его полезные свойства. Имбирный чай хорошо употреблять в качестве профилактического средства в разгар сезонного пика заболеваний респираторными инфекциями. Тогда до простуды и кашля дело не дойдет. Он прекрасно справляется с воспалительными процессами, восстанавливает обменные процессы, способствует укреплению иммунитета, тем самым повышает защитные силы организма. Имбирь от кашля чаще всего применяется в виде напитка или чая. Этот напиток оказывает согревающее действие, снимает рези и боли в горле, облегчает сухой кашель, убирает температуру, головную боль и тошноту. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, нажав на красную кнопку под видео «Подписаться». И не забывайте нажать на колокольчик, чтобы быть в курсе всех наших новых видео. До скорого!